здоровья сейчас мы вам расскажем коротко о нашем анализаторе спектральных сигналов покажем комплектацию такой вот чухолочек. медиатор упаковочка вот Пожем. что у нас еще есть в комплекте в комплекте у нас присутствует антенна переходничок зарядное и кабель два кабля чтобы э, э, ну, тоже антенки короче перех, переносные антенки дальше что у нас переходим к, к Анализатор. анализатору, Показываю, по кнопкам да, включат, включаем не даже не распаковываем антенку секундочку распаковываем антеночку присоединяем у нас тут два выхода мы присоединяем антенку на нижний выход закручиваем плотненько так вытягиваем антенку закрал его да, я к радио, направляем в сторону, естественно, неба. Сейчас зажму. Опа, все. И начинаем Показываю работу. Работа включаем у нас. У нас здесь есть кнопка включения, кнопка переключения, память, зарядка и наушники. Наушники, чтобы измерять, ну, прослушивать сигналы звуковых частот. Так. Без наушников будеш працювати? Да, будет работать. Ну, е, может згоріти, е, из-за микрофона может сгореть е, прибор. Ага. Есть у нас меню. Меню різні, БПЛА, ланцети, БПЛА, рэп, навігация. Можно все нажать визначення. Визначены на... начинают звуковые сигналы, е, помехи и все волны. Уже, получается, записанные. Выбираем mm -hmm. резневые депила. Давай выды. Mm -hmm. Так, вот все у нас. Зелененьким это рабочий, рабочий сигнал. То, что сейчас по... он уловил, короче, активный сигнал получается. Mm -hmm. С помощью вот этой антенны мы делаем диапазон, анализируем частоты в радиусе 800 метров. Mm -hmm. Потом, сейчас назад, Разве резни бы было чик, ну все у нас, начинается. 700, 900, Д, ДБЦ, это FPV, это сейчас работ, работает, попало в сигнал, ну в диапазон анализатора, FPV рабочие. Маврики на каких частотах? Маврики? 24, 5,8. 24, 5,8, да. Ну и остальные ланцеты. Да. Ланцеты, БПЛ, БПЛА, и... ланцеты Орлан Вот все сейчас можно посмотреть. Так вот скажу, я удаляю. Сейчас FPV. У нас включены FPV. У нас все в комнате. И видно, что подлавливает. Так же самое скажи за эти. Радиосигналы. Старлинки, Wi-Fi. Да, Wi-Fi. Можно пробить Wi-Fi сейчас. Вот все. Wi-Fi, мережи. Вот все мы смотрим. Сейчас наш Wi-Fi должен выскочить все на единичке. Опа, пошел, зашкаливают. Все mm -hmm. выявили мы. На скике мы выявили? На 2,4. Mm -hmm. Вошел в диапазон, на 2,4 сигнал попал. То есть мы его улавливаем нормально. Mm -hmm. Потом Wi-Fi. Рации, уже... рации тоже. Рации тоже, да. Рации. Это же любые радиосигналы. Другой, любой радиосигнал, да. Тут все Бики, соседский, бидер. все пошел. Ага. Вошел в диапазон соседский на 5,2. Ага. Все еще в диапазоне 800 метров, получается, попал сигнал, еще какой-то Wi-Fi подключенный, Еще три Wi-Fi Все, давай, Wi-Fi закончил. Скажи, что на данной антенне радиус диапазона 800 метров? На данной ага. антенне? данный анализатор работает в радиусе 800 метров. А любые Вы, Выявляя, да, звуковые радио хвили. Короче, если наушников не мая, можно его использовать. Только дивиться на экран. Например, ты идешь и смотришь на, на экран, и там, например, выскочила частота 4, 5, 8. Мы знаем, что это у нас летает Маврик. 915, 1, 3, 5, 8. Це вже FPV, Ну, і останні непонятні нам частоти, то вже, мабуть, будуть панцети. і остальне БПЛА. Що ще? Ну, ну я смотрів э, інформацію, а, коли йдеш, наприклад, на походним з наушниками, буде подавати сигнал, тоби ж кинув карман, він у тебе запіщав, і ти будеш розуміти, що де парада знаходиться докола подивився на екран і теж є розуміння який який з даний тип ВПЛ знаходиться рядом. В якому так? радіусі? В якому радіусі? Завершим. Завершуємо. Ми так же само виключаємо. Воно запам'ятовується на, на тих частотах, от яких осталось, дивись, так же само можемо включити. Ага. І смотримо. І на той же самому будуть частоти, все равно уловлювати. Ага. От так от. выключаем, слаживаем, аккуратненько мы слаживаем, откручиваем. Все это нежно, это все нужно нежно делать, потому что прибор дорогий. очень дорогий, хрупкий. Закрываем, аккуратненько ложим уже назад всю упаковочку. Ну и так само запаковываем все. Что, прощайся, в прощайся с зрителями. Всем мирного неба на, над головою. І правда за нами. Слава Україні! Героям слава! Красавчик!